Представители знака зодиака Водолей. Водолеи, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп. События октября 2023 года. Давайте узнаем, каковы подсказки карт. Будем, конечно, реалистами, мои дорогие водолеи. Любой прогноз – это лишь карты. Он не расскажет о личной истории, о всех каких-то нюансах, перипетиях каждого из нас. Но я так надеюсь, вы люди, как раз которые допускают альтернативные варианты развития событий. Поэтому либо какой-то инсайт вы получите, или сможете какой-то вопрос словно просчитать на пару шагов вперед. И надо сказать, что октябрь месяц как раз планетарно, он так строится, это выход постепенный из разных ретроградностей планет, и мы можем словно столкнуться, знаете, как с принятием решения важного, или какая-то сфера жизни может проиграться настолько активно, что мы будем словно вынуждены принять какой-то, важный выбор, например, сделать. Если прежде нам было что-то непонятно, то здесь обстоятельства нас будут словно подталкивать в каком-то направлении. Но надо быть аккуратному, потому что вполне вероятно по октябрю те решения, которые принимаем, то это надолго. Итак, давайте мы посмотрим. Первая карта – важное событие октября для вас, Водолеи. Неожиданное событие. Давайте такую карту достанем. Что мы сможем завершить, как видят карты, или что закончится в вашей жизни, уйдет, а какие новые двери откроются, или какие новые возможности придут. Что может помешать или чему сейчас не время, по мнению карт, а что будет помогать. И мы достанем 3 карты по основным сферам жизни: дела, работа, бизнес. Посмотрим энергетику. Что по финансам? Какова финансовая ситуация для вас? И что в личной жизни? Достанем также еще одну карту, назовем совет от карт, чтобы объединить все эти карты, которые у нас выпадут до этого. Итак, важное событие для вас, мои дорогие водолеи. Рыцарь Пентаклей едет медленно. Какая-то интересная, может быть, история по поводу зарабатывания денег, либо ваш новый проект, или какое-то предложение. Для кого-то может проиграться просто переезд или поездка куда-либо, решать какие-то финансовые вопросы. И тогда следует отправляться, как будто на месте вы быстрее с чем-то разберетесь. Вот такое тоже может быть. Для кого-то из вас вопросы, когда вы участвуете в жизни детей или подросших даже детей. Для кого-то из вас приезд к вам человека тоже для решения каких-то вопросов. Или какой-то ваш новый проект, предложение, например, который может находиться на расстоянии, почему нет. Или какая-то смена заработка или прихода денег, или новые варианты с кем-то сотрудничества. Но это у нас Пентакли, и мы здесь должны как будто быть больше материалистами. По рыцарю Пентакли я сказала, он едет медленно. Для чего? Чтобы все подметить, что люди говорят, какая обстановка вокруг, чтобы что-то просчитать, чего-то не упустить. И вот это все то, что нам где-то будет помогать. Давайте неожиданности откроем. По тройке мечей о себе может напомнить человек, который вам доставил каких-то разочарований. Или конкретная какая-то ситуация. Тройка мечей – это всегда то, что было в прошлом. Это какой-то наш прежний болезненный опыт. Или мы сами можем желать покончить с каким-то минусом, таким основательным минусом, который, хотим мы или нет, но словно нас возвращает ментально к какой-то истории. Нам захочется как раз расставить все точки над «и» и с чем-то окончательно определиться. Потому что по тройке мечей мы говорим израненное сердце, но сейчас это сердце, оно не болит, как болело когда-то. Вот этот ледяной панцирь нам дает очень полезное качество в жизни, мои дорогие водолеи. Здоровое равнодушие. То есть мы оставляем ситуацию, а эмоции как будто они уже ушли, уже все отболело, отгорело, уже нечему там вот теребить внутри какую-то боль. Ее не осталось практически. Она настолько притупилась, что мы перестали реагировать на что-то. Но, видимо, какой-то заключительный аккорд придется сделать. И правда, в октябре нам могут люди, словно, или ситуации повторяться именно для того, чтобы мы поставили в чем-то точку. И сами себе сказали: все, меня там больше нет. Вот какая-то подобная, либо
ситуация с человеком, либо с какими-то, может быть, обстоятельствами или какая-то история в вашей жизни, когда вам захочется подвести окончательный знаменатель. Давайте мы узнаем, что уже завершится. Действительно, у кого-то может завершиться, кстати, и история, может быть, в личной жизни у кого-то была вот такая разочаровывающая. И по карте Верховный Жрец это оформление каких-то отношений, это ведь все то, что делается по порядку. И здесь можем обращаться в какие-то инстанции, окончательно, если были суды или вариант медиаторства, мы тоже можем завершать или подводить к какому-то итогу, договариваться с кем-то. По этой карте мы можем оформлять и документы, любые соглашения, уже окончательно как будто, уже ставить правда в чем-то точку и подписывать и на бумаге, может быть, с печатями, еще какими-то там дополнениями, реквизитами. То есть вот окончательный какой-то подводить чему-то итог. То, что для вас было со знаком минус, вы теперь словно поставите гербовую печать и скажете: все, хватит. И будет, ведь это старший аркан, пространство вам помогать, чтобы какая-то прежняя история у вас никогда не повторилась. То, с чем вы сами определитесь, что из моей жизни нужно исключить, вы действительно исключить навсегда сможете. Но в первую очередь это именно разочарование. И старший аркан – это когда всегда обстоятельства на нас влияют. И здесь какой-то, мои дорогие водолеи, вот такой тяжелый опыт вам как будто нужно было пройти, понимаете? Ну, назовите это по судьбе, назовите это по карме, как угодно назовите. Но вот какой-то этап разочарования, который вас сделал сильнее, может быть, или научил вот этому здоровому равнодушию, вам пришлось в любом бы случае пройти. У каждого в своей сфере жизни это просто проиграется. Какие новые будут двери открыты, какие возможности будут. И будут новые предложения. И наша задача по 4 кубков где-то не оборачиваться назад или не думать о том, что прежде мне не повезло, у кого-то ведь это и через отношения может проиграться. Так вот, не думать, что прежняя история теперь переносится на какую-то новую. Или, если в чем-то у меня прежде был минус, теперь у меня уже навсегда вот этот минус. Не отказаться от чего-то. Будут предложения, будут какие-то хорошие новости, но наша задача не сидеть где-то понурившись и что-то не анализировать. Мои дорогие, не устраивайте себе какой-то философию. У вас наоборот по рыцарю Пентаклей нам сказали подмечать все в деталях. Это по рыцарю, опять же, Пентаклей. Карта, когда не предусматривает никаких эмоций, но она в моменте здесь и сейчас. Мы в чем-то себе как не должны навредить, чтобы что-то не пропустить, ведь об этом тоже нам говорит карта. Что нам может помешать? Давайте откроем эту карту. Да практически ничего не может помешать, если мы только не будем пытаться словно удержать прошлое. Карта 20-го старшего аркана, суд, она как раз и говорит: не удерживай прошлое. Это карта возрождения, это карта избавления от боли, от разочарований, от страданий. Вот от таких троек мечей, которые у вас выпали. И даже если что-то о себе напоминает, это значит, вашу жизнь вернулась для того, чтобы вы вынесли свой вердикт. Раз и навсегда. И тогда на будущее мы будем избавлены от повторения каких-то уроков прошлого. Вот такой завершающий момент для вас. В октябре, мои дорогие водолеи, но ведь это очень добрая карта 20-го старшего аркана. Вам как будто высшие силы помогают с чем-то определиться и с новым вдохновением, с новым желанием. Может быть, написать, знаете, новую страницу своей жизни, перевернув вот какую-то прошлую историю. И я не могу сказать, что забыть. Нет, какой-то опыт, как ситуация остается, потому что мы не должны и в будущем совершить каких-то ошибок. Но, видимо, какие-то выводы мы сделаем и идем дальше с новым вдохновением и с новыми возможностями. Поэтому это само по себе здорово. Но удерживать мы ничего не должны. Что же будет помогать? Праздник, мои дорогие. Видимо, какое-то правильное решение вам даст возможности почувствовать себя свободным. Вот этот праздник счастья в жизни вам легче, может быть, будет где-то общаться или устанавливать новые отношения. Вы с чем-то в одном определяетесь, и это мы, как знаете, что-то оставляем за спиной.
а идем вперед, открыты миру и новому чему-то, совершенно с другим состоянием души. Мы готовы к какому-то празднику, к какому-то приятному общению. И если вы будете, например, пересматривать вопросы, связанные с вашим окружением, то, значит, новые какие-то люди, вполне вероятно, как знакомства, могут добавиться в вашу жизнь. И позвольте себе праздник вообще. Где-то исключите вот эти эмоции, которые со знаком минус. Дела, работа, бизнес. Паж кубков, какое-то предложение может быть, или это где-то наше наитие, вдохновение, или то, что мы начинаем, но где-то еще в самом начале, и рыцарь Пентакли это тоже про начало нам говорят. И если в целом нам выпадает эта карта на дела, работу, бизнес, есть какая-то радость. Может быть, это радостное предложение или радостное известие, мои дорогие, или какая-то новость, которая вас порадует, и как раз уход от этой тройки мечей как будто для вас будет в октябре. Если и есть то, в чем мы ставим точку, то значит для нас это будет, возможно, означать какую-то перспективу, какое-то минусовое дело. Может быть, оно тянулось долгое время, может быть, оно вас измотало уже в ноль. Но вот теперь, когда мы завершим его, это совершенно будет другое для вас, как и настроение, так и, знаете, с другим оптимизмом, с другим каким-то позитивом, взглядом на жизнь. А у кого-то проиграются дела, связанные, повторюсь, с вашими детьми. Давайте мы посмотрим. Но есть радость, значит, есть какое-то и решение. По финансам двойка пентаклей, как новые способы заработка, или в целом есть какая-то игра с деньгами. И вот так же и называется эта карта. И еще карта нам говорит не что так непостоянно, как перемены, поэтому деньги где-то мы не тратим. Будет важна не столько как бы трата, да, или какие-то покупки, или, может быть, через финансы решение каких-либо вопросов, так тоже бывает, сколько умения договариваться с людьми. Но это карта спонтанности, какого-то нового маршрута. И, знаете, когда мы должны отстроить новый опыт, а тем более после 20-го старшего аркана, когда нам говорят, да, прошлое закончилось, ты сейчас нарабатываешь новый опыт. Попробовать себя в каком-то новом деле, это будет здорово. Или допустить, что теперь как-то во Вселенной новые правила, законы какие-то будут действовать и из области иррационального, может быть, не строя каких-то грандиозных планов на будущее, все же по двойке пентаклей это проходит. Мы, если попробуем себя, просто спонтанно в каком-то деле, у нас может получиться лучше, чем у профессионала. Поэтому ни от чего не отказываемся. Четверка кубков нам как раз об этом говорит. А еще по двойке пентаклей могут проиграться, знаете, вопросы, может быть, связанные с зарабатыванием денег через интернет, потому что у нас на карте изображен корабль, один из символов Меркурия. И все то, что будет, как я уже сказала, через общение или через посредством где-то интернет, или заявить о себе в интернет, о своих способностях, о своей экспертности. Вот где-то не тушеваться, не себя или свои собственные заслуги, успехи, экспертность, профессионализм не принижать, а как раз пробовать все время что-то новое. И значит, в будущем где-то финансовый рост нам как будто будет обеспечен. Примите во внимание, что эта карта также не подразумевает, что мы кому-то что-то обещаем или выносим вердикты. Мы сказали про перемены, что-то будет меняться, это ненадолго. Поэтому далекий какой-то, ну, как будто прогресс по шагам или по этапам просчитать в октябре не получится. Задача в том, чтобы просто быть открытым новому. И с другой-то стороны, рассчитываем мы сами на себя. Это мы сами будем жонглеры, мои дорогие. И если нам кто-то обещает, кстати, по части денег, может быть, у кого-то хотят одолжить деньги, но не совсем, что мы тут даем кому-то в долг, потому что обещания людей, они тоже могут быть неисполнимыми. Не потому, что даже человек нас хочет обмануть, а потому что и на человека эти перемены в пространстве будут влиять, и у него в последующем будут какие-то изменения в жизни, когда его переключат на что-то другое. Поэтому где-то рассчитываем, как и сами на себя от начала до конца, ну, наверное, и по финансам тоже. Что в личной жизни, давайте мы посмотрим.
У кого-то деньги в рост, у кого-то, может быть, вот вопросы с депозитами будут решаться. По семерке пентаклей ожидания я могу сказать так, что, наверное, не будет перемен для тех, у кого все хорошо, у кого все стабильно, потому что семерка пентаклей – это карта паузы, когда нет каких-то глобальных перемен, но у кого уже на кону стояли, допустим, отношения, когда вот то, что я говорила по тройке мечей, хотя не обязательно это личной жизни касается, это может касаться работы, бизнеса, чего угодно, отношений в социуме, например, такое тоже бывает. Но по личной жизни тогда где-то все равно без перемен. Мы можем какие-то себе наметить важные события, вехи, с чем-то окончательно разобраться. Но, например, если ваши отношения уже закончились, куда-то делось взаимопонимание, и вы в октябре придете к выводу, что я буду разводиться, например, ну, правда, я должна это озвучить, то тогда, мои дорогие водолеи, это тоже не получится сделать быстро, как минимум, наверное, до конца года. Вот пока у нас там в ретроградности где-то и Уран, и Юпитер до конца года, до 31 декабря, какой-то процесс он будет длиться. Что-то, в принципе, может растягиваться, что-то может становиться на паузу. Поэтому выдержка, хладнокровие от нас потребуется. Если мы видим, что какая-то обстановка нами не может быть педалирована словно, да, вот от нас это не зависит, поэтому и расстраиваться-то тоже нет смысла. Принять как данность, что да, тут планетарно быстро что-то мы осуществить не можем, но самое главное наши намерения с чем-то определиться. Ну и повторюсь, у тех, у кого все хорошо, тут как раз будет где-то в том же ключе и, может быть, даже еще лучше, потому что семерка пентаклей подразумевает все-таки, что деньги, они как будто в фазе роста, у нас ведь на дереве они растут, и как будто не время еще пока собирать, поэтому какая-то прибыль для вас, мои дорогие водолеи, будет, может быть, не в октябре, а где-то в ноябре. Давайте совет от карты откроем. Ваша карта королева мечей. С чем-то мы тут захотим разобраться, это точно. Но нужно быть внимательному, и нам об этом уже сказали не раз. И на карте, кстати, посмотрите, королева красивая. Это где-то, ну, ваш прообраз, а может быть, это и человек, который тоже так же, как и вы, рожден под знаком зодиака, стихии воздуха, близнецы, весы или вот как вы, водолеи, может быть, ваш партнер, может быть, советчик какой-то, может быть, у кого-то проиграется, знаете, как вопросы, если связаны действительно с судами, это как необходимость консультации с юристом или с каким-то узким специалистом по любому вопросу, иногда и вопросы здоровья или когда мы что-то хотим выяснить, например, наверняка. Но карта, если мы про совет, здесь нам про логику, про рационализм какой-то говорят, про счет какой-то ситуации, наверное, как по рыцарю Пентаклей в самом начале мы говорили, он подмечает все детально. И здесь ведь тоже это важно. Посмотрите, работа с информацией для вас будет очень важна. На карте птицы изображены. Птицы – это как раз информация про образ или каких-то новостей. И мы можем услышать какую-то новость. Обратите внимание, одна из птичек, та, которая расположена внизу, она словно подлетает к кошке. И кошка на вид выглядит очень милый зверь. Но мы-то с вами знаем, что скачок, бросок как будто кошки, прыжок ее, он молниеносный. И есть очень грозное оружие – когти. Поэтому не подвергайте себя риску, мои дорогие. Карты нам говорят, ты лучше разузнай какой-то вопрос. 10 раз, водолей, подстрахуйся, прежде чем кому-то что-то обещать или принимать какое-то важное решение. Что-то ты не сможешь потом изменить. Или не подвергай себя риску, это тоже будет важно. Поэтому рационально видеть обстановку, ситуацию, предложение. Нет места для вас в октябре каким-то эмоциям со знаком минус. Они могут вас затащить на какую-то глубокую философию, а нам туда не надо. Скорее всего, вы действительно какой-то будете заключительный аккорд ставить или кому-то говорить «прощай». Перекладывайте на себя, мои дорогие водолеи, и будьте счастливы и любимы всегда.